сел на вечернюю зорьку. Сейчас попытаюсь приманить утку. Так. Погода вроде хорошая. Не знаю, как будет садиться, не будет. Так. Подстрелил утку. Упала на воду. Собак не взял, блин. Придется лезть самому. Вода холодная. Да нет, вода нормальная. Так вот тут коряги на воде. Блин, глубоко. Иду уже по пояс в воде. Вот кого он лежит. Вот и утка, если видно. Пошли обратно. В принципе, недалеко, но, блин, воды по пояс. Но вода теплая относительно. Так, кряква. Так, утку. Ну, пока положим сюда. Остыл уже. Сейчас подсосик.
приехал домой. Вот на уточке. Такая небольшая. Сейчас пойду собакам покажу, чтоб не забывали, какая утка должна быть. Вот он, старичок мой, Тайфун. 13 лет, лаечки. Очень хорошо по утке работает. Но слепой, почти слепой. И глухой. Все равно интересуется. Где у нас маламут? Маламут, вот он. Вот. Она готова. Куда схватила? А это парк у вас. Но он по утке не хочет работать. Он ее находит, но не подает. Интересно это. Бесси, ты хочешь забрать утку себе? Да, да. В следующий раз возьму вас с собой.